Многие называют себя волонтерами, но для меня волонтер ⁇ это тот, который практически что-то делает, не бросает семью, бросает детей и не ждет, когда к нему кто-то обратится, а сам находит, где, что можно помочь, чем помочь. Это волонтер. Может, я немножко не, не такой мысли или не так высказался. Вот. Хочу пожелать всем своим друзьям, всем волонтерам никогда не, не опускать руки в любой, из любой ситуации есть как минимум два выхода: один через одно место, второй правильный. Вот. Всегда есть. Китайская вроде пословица, что от ложки до рта может еще многое произойти. Даже когда ты видишь, что безвыходная ситуация через пять минут обязательно Появится или богатый буратино или ситуация сама собой разрулится. Надеяться надо всегда нам хорошая, мысль она материальна. Тер Олег Бойко став допомагати військовим ще у березні 2014 року, тільки не розпочалась війна. Він сам багато років свого життя присвятив українській армії, тож знав, яка допомога і кому потрібна. Потім Олег почав допомагати родинам загиблих військових та дитячим інтернатам. Увідів, що є у людей проблеми і зрозумів, що я можу допомогти. Ну так і почав. Ну, це було коли пішли перші убити у наших. В нашей бригаде вот и когда жены наших военнослужащих остались вообще не удел и никто о них не вспоминал это можно назвать уже как как бы волонтерство начал помогать им по мере возможности разговаривать с ними помогать там, в плане что-то починить что-то принести вещи какие-то вот. ну в то же самое примерно время З інтернатами зв'язався, туди почав допомагати іграшки, і опять же те ж самі конфети. Как-то так. У кожного волонтера буває так, що ніби задумав якусь справу, але не сподіваєшся, що все вийде. А потім якось дивишся, а проект завершився. Допомога зібрана, передана, і що важливо, про все прозвітовано. Оце вражає, каже Олег Бойко. Да, є в душі завжди надіжда, що. Кто-то откликнется, кто-то поможет, но так как тяжелое сейчас положение у всех граждан, поэтому обычно ты не надеешься на помощь и стараешься как-то это уже находить или сам, или маленький коллектив, 4-5 человек, на которых ты можешь надеяться. Вот. И всегда очень приятно, когда тебе внезапно появляется помощь. Могу приводить такие случаи, когда звонок происходит, Олег, здравствуйте, вы где? Я там-то, там-то, я сейчас подъеду, это уже темно, допустим, подъезжает человек, дает тебе в руки в темноте 5000 гривен, вот, не называет своей фамилии. Меня, говорит, зовут там Саша, вот, не надо нигде это писать, все, и быстренько убегает, садится в машину и уезжает. Это очень приятно. Мы Всегда отчитываемся за те деньги, которые получены. Э, фамилия, когда э, в руки это или на карточку. У меня есть две карточки, но ну, это мои личные карточки. Одна так называемая военная, вторая мирная. Вот многие в руки дают... Э, Обязательно мы отчитываемся, куда эти деньги пошло. Все, кто у меня в друзьях там в Фейсбуке, я регулярно выбрасываю в открытый доступ информацию про полученные и вытраченные деньги. По большому счету, любую нашу, как можно назвать, волонтерскую операцию можно назвать историей. И впечатляет любой успешный конец этой вот операции привести к примеру на нашем счету уже три ребенка у атошников бойцов были ну родились недоношенными раньше времени решили прийти и это соответственно много денег медикаменты уход и так далее и очень много людей откликалось откликнулось тогда на наш призыв помочь и впечатлила результат когда ты уже встречаешь их когда люди прибегают вообще незнакомые даже ты их не знаешь но они прибегают встречать из род дома радуются вместе с тобой ну любая история она она отдельная история вот соберешь допустим вот Получил с нулевика заказу. До доктора далеко, все ребята больные, вот. нужны такие-то, такие-то, такие-то лекарства. Сел, прикинул, получается, там лекарств на 3-4 тысячи. Думаешь, в кармане тысяча, где еще взять? Пишешь пост в Facebook, откликаются те, откликаются другие. По чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Богатых среди нас почему-то нету. Вот. Набирается сумма, ты собираешь эту посылку, отправляешь. И ребята тебе пишут благодарственное письмо, что действительно помогло. А если еще в этой посылке лежат какие-нибудь детские рисунки, плакаты. Вот опять же история, это дня 4-5 назад погиб товарищу у ребят на нулевике, вот у всех было соответственно подавленное настроение и тут им это сам боец мне пишет и тут им приходит посылка посылку открываешь и там сверху как раз разворачиваются эти плакаты от третьей гимназии, говорит это первые улыбки за пару дней, которые появились, носились ребята здоровые взрослые мужики с этими плакатами, вот это тоже впечатляет и мотивирует к дальнейшей работе Колега Бойка жартують, що він спить по чотири години на добу. О другій ночі він ще пише звіт, а о 6 ранку вже відвозить допомогу. Відкриваєш, заходиш в інтернет. Просматриваєш навчання в однокласниках, ВКонтакте, в Фейсбуці. От, смотриш. Где кто что просит, где кто что предлагает, заходишь на OLX, обязательно просматриваешь страничку, там есть такая, как прошу помощи. Вот. Смотришь, кому там у кого какие проблемы. Соответственно, если ты чем-то что-то можешь помочь, сразу же даешь, пишешь туда ответы, предлагаешь связаться. Вот. Обновляешь свои просилки, естественно. Связываешься с теми людьми, кто, ну, с волонтерами, есть же волонтеры знакомые по всей Украине, связываешься с ними, ну, затем идешь на работу. Работаем мы со многими, и как отдельными людьми, так и организациями. По Украине мы работаем с очень многими волонтерскими организациями, фондами, детские фонды, опять же. Вот. За границей работаем. Вот только что пришла посылка и от наших патриотов, которые в Австрии. Как бы я представитель немецкого Евромайдана. Найя Люльман была у нас здесь часто на Украине. Ну, со всеми активными и неравнодушными людьми мы стараемся работать со всеми. Вот. Стараемся, чтобы в нашу работу не влазила политика, потому что как только политика, так сразу и народ отворачивается от тебя, вот, и все идет с Ну, в Житомире Ирина Котюба очень сильно работает по земле, по квартирам для атошников. Все. Маша Уланова, Нина Шепетуха, Люда Блащук, Валера до да Всех не перечислишь, полчаса только перечислять надо. Вот. За час волонтерства Олегу Бойко доводилось потрапляти в тенета шахраев. Первый раз мы с такими негодяями встретились, это меня одна женщина развела на тысячу гривен. Вот, в два захода, причем пользовалась, видимо, какой-то проверенной информацией, называлась фамилией моего друга, который действительно, она называлась женой участника АТО, и этот боец действительно был на фронте, вот, ну, и надо было все это очень быстро, деньги на лечение, ребенка, тратата, ну, короче, не встречался до этого, вот встретился, вот. Попытались мы через милицию ее найти, заяву писали, но в милиции это все издохло ни ответа, ни привета. Затем было так же самое, еще, по-моему, три случая, что были как бы псевдораненые бойцы были, вот, псевдопереселенцы были. Да. Ну, уже как-то есть и опыт свой, и есть опыт э, между волонтерский. Все же волонтеры друг с другом делятся опытом. Больше мы не велись, но их поймать очень трудно. Обычно это получается не из твоего города, когда начинаешь разбираться, а из каких-нибудь больших городов, Днепропетровск, вот Киев, оттуда. Концы, концы туда уводили. Люди, не бойтесь нас, обращайтесь к нам. Это все думают, что... Все волонтеры воруют, я не знаю на основе чего они вот эту всю информацию берут. Есть один-два волонтера, которые действительно там попались на этих крадишках. Но это ж не надо по одному, по двум судить. Да, есть и у нас в Житомире одна была волонтерка, мы с ней тоже работали. Вот. Кинула она, ну... Меня не получилось кинуть. Вот и Кацюбу я знаю, точно кинула. Еще одного волонтера накинула на деньги, на форму. Вот. Потом она в Киеве где-то нарисовала. Ну не надо она со всех так вот судить, что мы все воруем, там, себе в карман ложим. Если кто не верит, пожалуйста, приходите, позвоните, встретимся, обговорим, расскажем, все, боже мой. Вот. Многие люди думают, что... Нужно кучу денег отдавать, не надо. Нас в Житомире. 300 тысяч человек. Если. Вот, я не знаю, меня взбесил рекорд доброты вот это, да? 300 тысяч человек, да 50 тысяч пришло по 20 гривен, кинуло, это миллион гривен. Это сколько детей можно вылечить? Вот Нет. Не знаю. Дорогие люди, обращайтесь к волонтерам. Нету среди нас воров, нету. Всех воров мы выявляем сами, потому что обманывать народ это как-то экономически невыгодно. Война продолжается. Не хотите вы на войну, потому что у многих такие взгляды, что государство должно быть. Ну хорошо, есть детские дома. Пожалуйста, туда помогайте. Эти сиротынцы, эти... Короче, есть кому помогать. Онка больница, пожалуйста. Мы только вместе можем друг друга вытащить из вот этой ямы, куда сейчас наша страна вся попала. А если будем ходить только фыркать и ничего не делать, ничего не получится. Так и будем в, этом, в этой клавке сидеть. Бойка є низка грамот, подяк та нагород. Та найбільшою нагородою він називає свою родину. Доньки допомагають сортувати речі на волонтерському складі, а дружина завжди знаходить людей, яким є чим поділитись із військовими чи дитячими будинками. Поддержують, піддержають. Ну, зрозуміло, що ти отриваєш дуже багато часу від них. І ту ж розетку треба починити, ти її місяць чиниш. Це, звісно, із-за того проводять немножко не скандали, а як, ну, фуркання є. А так все поддерживают и гордятся, в принципе, даже. Олег Бойко также співпрацює с пенсионерками, яких всі в Житомирі знають, як батальйон активних бабусь. Каждую неделю, это обычный четверг, вот, кроме завтрашнего, я приезжаю туда, привожу материалы, игрушки, там, что успеваю сам собрать, люди принести успевают. Вот. Забираю у них уже готовую продукцию которую надо или на отсылку или с другими волонтерами все отправляется на фронт. Вот. познакомились мы сколько полтора года назад это по-моему на сырок котюба опять же познакомила свела вот. как-то так быстро сдружились мы ну бабушки бабушки с ними приятно весело они и пошутят и песню споют и кофе напоят вот. Сейчас вот у меня мешок, допустим, у нас есть один продавец в магазине, который не стремится разбогатеть на всем этом, на армии, на войне. Вот. Мало того, что он все по дешевке нам продает с огромными скидками, а то и даром отдает. Купил через него мешок 22 килограмма материала для бандан. Вот сейчас думаю, как бабушкам это затащить тяжело. Бабушки новую линию открыли, банданы уже фигачат. У них оверлок же бойцы им закупили в Бельгии, по-моему. Вот. Так что бабушки сейчас там работают, и, и, ой, только материал подноси. Им нужно очень много материала, резинки. И если бы люди туда заходили не только, то, а что, знаете, сам видел, то заходит. А что тут дают? <laughs> тут дают помощь. Заходите, помогайте. Сегодня Олег сбирает кошты для підопічних жіночого интернату Минка каже, разом с однодумцами, придумали даже специальную акцию. Сейчас у нас проходит акция для нового воровского дома-интерната. Там девочки от 5 до 30 лет. Вот, 82 девочки. Мы собирали для них вот всякую бижутерию, вещи и так далее. И нам прислали, вот, вернее не прислали, а Лилия наместник э, передала сотню косметичек французских. Мы туда завезли. А в это время из Австрии нам шла посылка. И там сотня косметичек с Австрии. Соответственно, та посылка опоздала. Ну, буквально на пару дней. И мы посовещались, и я решил, что если мы продадим, так назовем это так, продадим эти косметички, а вырученные деньги мы пошлем на Новоборовской дом-интернат, вернее, не пошлем на него, а за эти деньги м, купим, ш, купим что-то нужное, тем более там очень нужна сантехника. Посовещался с теми, кто нам прислал эти косметички, то есть с хозяевами. Они дали полное добро, и вот у нас сейчас такая происходит акция. Пожертвуя, за пожертву 100 гривен для Новобородского дома-интерната, получаете в подарок качественную, в горошек модную косметичку. Можно использовать как косметичку, можно использовать как аптечку. Меня можно найти, Олег Бойко, в Фейсбуке, ВКонтакте, в Одноклассниках. Мой офис находится на Багуни в детском спортклубе «Фортуна». Вот там вот есть на «Щерца-5» магазин «Оптика». Это наша явочная конспиративная квартира. Там Маша Уланова работает. Можно так найти. Мои телефоны, по-моему, знает уже вся страна. Можно позвонить, назначить встречу, встретимся. То есть было бы желание. Всем друзьям фамилии называть не буду, которые и сейчас здесь на ротации, и которые там на нулевике. Вот. Всем хочу пожелать здоровья, верить в победу. И мы все в вас верим. И мы все вас поддерживаем, всеми силами.